Народ, всех приветствую в Саратовской области. Сейчас вот еду отрезок дороги, это от Пензы до Саратова. Сегодня у нас еще 5 марта. Дорожная обстановка вообще очень плохая. Дорожной разметки практически не видно. Можно сказать, иду по приборам. Сейчас вот лишь бы в горку нигде не встрять. Тоже дорожной техники. Вот ехал, ночевал на 540-м километре на стояночке, на платной. Там лед был. Вчера перед стоянкой меня начал притормаживать. Понесло. Так, ладно, все, выключаюсь. Надо сейчас будет рулить. В горочку зайти надо будет, самое главное.